Друзья, привет! Сегодня я вновь в компании BM Service, что расположились в славном городе-герое Санкт-Петербурге по адресу Воздухоплавательная, 11. Именно здесь каждый из вас, кто проживает в Санкт-Петербурге или Ленобласти, может приехать сюда и абсолютно спокойно обслужить свой автомобиль, горячо любимый автомобиль марки Lada. Я сегодня приехал сюда вообще по куче причин. В первую очередь у меня заскрипели задние тормоза. Такая вот петрушка. Также у меня крайне некрасиво ведут себя передние тормоза. У меня стоит Spark диски ТРВ и колодки Brembo. И очень сильно они стали издавать неприятные звуки, особенно в сырую погоду. Но Питер у нас тема отличается, что какой-то постоянной зимней погоды, температуры нет. Декабрь месяц у нас 0, все плывет по улице. И вот они издают крайне неприятные звуки. Сейчас посмотрим еще, что с ними. Но на самом деле я сюда приехал вот зачем. Я в свое время, когда снимал видео по замене направляющих суппортов, антибряк, антискрип, как их там называют, мы сюда ставили картыши, такие же по размеру, как и штатные. Но есть также и вот такого варианта, 75 мм. И сейчас поставлю их, посмотрю, как они себя на автомобиле ведут. Более того, те, что сейчас установлены, я как раз таки в начале лета ставил. Посмотрим, что с ними за этот период, за полгода произошло. Да, кстати, друзья, в одном из следующих видео вас ждет установка вот этой вот клапанной крышки 1.8 EVO. Мы сейчас тут проводим все необходимые контрольные замеры, согласования, чтобы не ошибиться. Потому что вот на YouTube есть пару видео касаемо установки, ребята уже ставили. Но там есть нюансы, которые, не то чтобы это прям нюансы, надо кое-что понять, как лучше сделать, чтобы до вас уже это все довести в полном объеме. Она пустая абсолютно, надо будет переставлять внутрянку, это мы все сделаем. Поэтому, чтобы всю эту историю не пропустить, подпишитесь на канал, по возможности в скором времени все расскажу. Ну а между тем Дмитрий демонтировал колесо и обнаружил здесь большое количество воды в правом барабане. Этот барабан у меня еще родной, а левый у меня уже мененный на какой-то аналоговый. И даже видно по внешним характеристикам, что он такой, он уже весь ржавый. Завод-то, конечно, получше выглядит за 6 лет. Двигание неравномерно, колодка. Видишь, как две полосы прям такие отчетливые. Вот я когда в тот раз разбирал, мы же меняли, это уже стоят эти Miles, они, говорю, тоже были сточены как-то неравномерно. А звук вот этот реально, ребят, сидишь в автомобиле и не понимаешь, да, сидя за рулем, откуда конкретно он там издается, слева или справа. Потому что багажником это все, с помощью багажника, акустики, это все в единый звук вылетает. И непонятно, откуда конкретно лупит. Чего? Видишь, колодка тегла, а здесь вот ничего нет. Грязь просто скопившаяся. Я вот и подозреваю. Смотрите, у меня было подозрение, вот на что. Вот этот аналоговый барабан, он в диаметре. Вот эта сторона, смотри, вся тормозит. Да, вот то же самое было и с теми колодками. Они тоже были неравномерно сточены. Я обратил внимание, что этот аналоговый барабан, вот у меня эти накладки же пластиковые на барабане. Если на заводской барабан эта накладка накидывается плотником, то сюда, когда ее накидываешь, она крутится. Из этого я сделал вывод, что диаметр, окружность меньше, чем у заводского. Возможно, то же самое и с внутренней стороны происходит. Именно поэтому у нас неравномерный износ. Что у нас на правой стороне? Вот с этой стороны видно, что у нас вся колодка тормозила. Вот здесь вот, немножко есть, но там пятно гораздо больше. Либо же Дмитрий выдвинул вариант, что просто сам по себе барабан кривой. Я забыл, кто производитель, помнишь, что это зеленая коробка, ты не помнишь? Кто это зеленая? Вот эти аналоговые барабаны в зеленых коробках, как они там называются. Теперь давайте, что касаемо направляшек. Значит, они вообще по конструктиву очень похожи на NG-шные. Кто смотрел первую часть, где мы ставили эти укороченные, я там как раз таки NG-шные показывал. Просто опять же таки, я установил, люди начали писать, а что ты не стал нам вот это показывать? А там случилось такое, что
Я сначала подумал, что этот вообще не влезет в мой суппорт. Пока я стоял, думал, Влад, механик, собрал уже первый суппорт и поставил его с короткими направляшками. Ну и мы такие, типа, ну ладно, покатаясь с маленькими, с этими, с короткими, поставлю потом эти. Ну вот случай выдался. Поставим, посмотрим, что они из себя представляют. Давайте сразу артикул проговорю, а то начнется в комментариях. 84 500 31 910. Запомнили? Сделайте скрин. Скрин сделали. Теперь, друзья, не забудьте поставить лайк этому всему, подписаться на канал и написать что-либо в комментариях, потому что алгоритмы всех площадок так и работают. Пишите комментарии, ставите лайки, и все это приводит к тому, что видео продвигается вверх по социальной и карьерной лестнице. Буду очень вам признателен. Ну, с тормозами разобрались, ничего кардинального мы делать не стали, но поменяли ступичный и поменяем местами сами барабаны. Посмотрим, теоретически моя версия верна или нет. Но опять же таки, как я это все пойму, ну, оно либо повторится, либо нет. Сейчас вот эти вот неприятные звуки. Но раз колодка изнашивается немножко в одном направлении, то сейчас просто махнем это все слева направо, справа налево. И теоретически все должно начать работать снова правильно. Когда мы имеем дело с аналоговыми изделиями, коих полно на рынке автозапчастей, то говорить о прям идеальности в размерах по отношению к оригинальным запчастям, ну, не приходится. Возможно, там сами колодки чуть-чуть больше, шире, толще, я не знаю. Как я и сказал ранее, сам барабан, он немножко другой по внутреннему диаметру, что уже приводит к тому, что неравномерный износ. Ну, в общем, причин много, потому что вот опять же сюда залезли, тут все отлично, все прекрасно. Ну, ничего там не испорчено, масло тут не вытекло. Ну и опять же, возвращаясь, вот видите, вот эта вот верхняя часть, вот тут прям видно, что как-то в целом здесь идет трение, а здесь нет. То есть получается, колодка отрабатывает, но из-за разности окружностей, наверное, так что-то работает некорректно. Так что имейте это в виду. Не берусь утверждать, что это так, но скорее всего, ну, вот, а какие еще варианты? Ну и теперь то, ради чего все это затевалось изначально. Скинули суппорта, смотрим, что там с управляшкой.